Добрый день, уважаемые коллеги. Я рад вас здесь всех приветствовать. Позвольте представить, меня зовут Михаил Густман. Я работаю в агентстве «Тартас». Мы начинаем пресс-конференцию Виктора Федоровича Януковича. Буквально вчера президент Янукович связался со мной и сообщил о своих планах провести пресс-конференцию здесь, в Ростове-на-Дону. Я, поскольку давно знаю Виктора Федоровича, я имел честь брать у него интервью, как равно как и у всех других предыдущих президентов Украины. И я пришел своим профессиональным и человеческим долгом помочь Виктору Федоровичу в организации этой пресс-конференции. И поэтому мы здесь все сегодня собрались. Я думаю, что если вы не возражаете, мы построим нашу работу таким образом, насколько я знаю, Виктор Федорович хотел бы прежде всего сказать несколько слов, адресованные вам. Через вас, наверное, всему миру. А затем я думаю, что Ильич, мы столь летим, что ответит на ваши вопросы. Если такой порядок принимается, то Виктор Стоит, пожалуйста. Спасибо. Уважаемые телезрители, уважаемые журналисты, настало время. сказать о том, что я намерен продолжить борьбу за будущее Украины. Против тех, кто с страхом, террором пытается оседлать ее.